Кто стучит в мою дверь в полночь? В старой хрущевке, где я живу одна, каждую ночь раздается стук в дверь. Сначала я думала, это соседи, но за дверью никого. Однажды я открыла и пожалела Панта. Тайна, скрытая в стенах дома, заставит вас дрожать от ужаса. Слушайте, чтобы узнать, кто приходит в полночь и почему этот стук никогда не остановится. Я Валентина, мне 62, и я живу в хрущевке на окраине Екатеринбурга, в той же квартире, где прошла вся моя жизнь. Муж умер 10 лет назад, дети разъехались, и теперь тишина – мой единственный сосед. Но с прошлой зимы тишина стала другой. Каждую ночь, ровно в полночь, в мою дверь стучат трижды. Тук-тук-тук-ке-а. Сначала я думала, это подростки балуются, но за дверью пустота. Глазок показывает темный подъезд, лестница скрипит, но шагов не слышно. Я проверяла, замок цел, никто не входит. Соседи сверху, баба Нина и ее муж, клянутся, что спят в это время. Я даже вызывала участкового, но он только пожал плечами. Яга Валентина Петровна, вам, может, кажется, не кажется. Стук реальный, как мой страх. Я пробовала не обращать внимания, включала телевизор погромче, пила валерьянку, но стук пробивался сквозь все. Он был не громким, но настойчивым, как будто кто-то знал, что я дома, и ждал, чтобы я открыла. Однажды я не выдержала танка. Взяла старый кухонный нож, нацепила очки и, затаив дыхание, повернула замок. Дверь скрипнула, холодный воздух из подъезда ударил в лицо Тонтей. Никого, Пати. Только тень мелькнула внизу лестницы, или мне показалось. Я захлопнула дверь, сердце колотилось, как у девчонки. Наутро я нашла под ковриком у двери старую пуговицу. Металлическую, с советским гербом, как от шинели. У меня такой никогда не было. Я рассказала об этом подруге, Светлане, с которой мы 40 лет назад работали на заводе. Она прищурилась: это Валя, это не к добру. У нас в деревне говорили, если стучат, а за дверью приса, я и это твой домовой. Не открывай, пока не узнаешь, кто они. Я отмахнулась, но ее слова засели в голове. Домовой. Мой отец, бывший военный, рассказывал о них, духах, что охраняют дом или наоборот, мстят за старые грехи. Я посмеялась, Светка, не выдумывай его. Но в ту ночь, лежа в темноте, я не могла уснуть. Стук, тей. Пуговица. Тень-тень. Это было слишком странно, да. На следующий день я пошла в церковь. Не то чтобы я верующая, но свечку поставить захотелось. Батюшка выслушал мою историю, нахмурился. Я молись, Валентина. И не открывай дверь его танчионе. Его слова меня разозлили. Какой еще домовый в хрущевке? Но страх не уходил. Я купила новый замок, повесила занавеску на глазок, чтобы не видеть пустоту подъезда. Но стук не прекращался. Тук, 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 тятти. Каждую ночь. Я перестала спать, сидела с ножом в руках, глядя на дверь Пятяу. Светлана предложила пожить у нее, но я отказалась. Это мой дом. Я не сдамся. Однажды ночью стук был громче. Я встала, ноги дрожали, но я схватила телефон, чтобы записать звук Коя. Дверь задрожала от ударов. Тук-тук-тук-тям. Я включила запись, открыла дверь и снова никого. Но на коврике лежала еще одна пуговица, Тонте. Такая же с гербом Пентя. Я подняла ее, и она была ледяной, как будто из морозилки Поя. Я позвонила Светлане, она приехала утром, бледная, как мел. «Не Валя», — шепнула она, — «это не шутки. Надо что-то делать ей». Мы вызвали женщину, которую Светка назвала Еравидуньею Понтайе. Старуха, похожая на ворона в черном платке, вошла в квартиру, понюхала воздух и сказала: «Есть здесь смерть. Старая Д. Ди. Она хочет говорить Дил.
Я похолодела то. Ведунья обошла квартиру, бормоча что-то, потом остановилась у старого зеркала в прихожей. Его еще мои родители повесили в 70-х. «Некаона хранит память», — сказала она. «Кто здесь жил до тебя?» Я пожала плечами. Потти. Квартиру выдали отцу, когда я была ребенком, Дэй. До нас какая-то семья, но я не знала подробностей. Ведунья велела снять зеркало и сжечь его по ночи. «Екаона держит его здесь, сказала она, глядя на пуговицы. Я отказалась. Это зеркало – память о родителях. Но той ночью стук стал невыносимым. Дверь дрожала, как от ветра. Я схватила нож, открыла дверь и закричала в пустоту: «Кто ты? Чего тебе надо?» Тишина. Но на коврике лежала третья пуговица, та. Я захлопнула дверь, чувствуя, как слезы текут по щекам. На следующий день я пошла в архив Коунти. Мой отец был военным, и я знала, где искать старые документы по Т. Я нашла историю дома Панджай. В 60-х годах в нашей квартире жил офицер, погибший при странных обстоятельствах в Катсии. Его звали Виктор, ему было 32. Его шинель с металлическими пуговицами нашли в подъезде, но тело пропало Таней. Я почувствовала холод в груди. Пуговицы. Стук. Ай. Тени? Я вернулась домой, сорвала зеркало со стены и разбила его на улице. Осколки блестели под фонарем, и я услышала вздох, или это был ветер. Стук прекратился. Но в ту ночь я нашла в почтовом ящике письмо Пакаева. Без марки, без адресата Натанаса. Внутри фотография молодого мужчины в военной форме с моими глазами. На обороте надпись: «Я прости, Валя. Я не хотел тебя пугать его». Я узнала его лицо, оно было моим. Мой отец никогда не говорил, что у меня был старший брат, погибший до моего рождения. Но теперь я знала, он стучал, чтобы попрощаться.